Смотрите, какой классный лайфхак. Сделайте себе выдвижную корзину для грязного белья прямо в своей тумбочке под столешницей. Здесь столешница из кварца. Это очень долговечная, износостойкая столешница, раковина подстольного монтажа. Вот это 3D-панельки, и это квартирка, в которой мы только закончили ремонт, и заказчик пустил нас в самом конце поснимать, несмотря на то, что они здесь уже живут. У нас очень хорошие отношения с заказчиками, и они с радостью пускают нас, чтобы поснимать для вас классный, полезный контент. Напишите в комментариях, как вам такая прикольная однушечка в современном стиле. Скоро по ней выйдет много прикольных роликов. Подпишитесь на наш канал, чтобы следить за новым контентом. А еще, кстати, пока еще есть секунды, смотрите, какая красота.